Двойка двой замечательно. Замечательно. Один Замечатель. Замечатель. Замечатель за столом и как два медведь счет. Проверяется троечка. Троечка за ту основу для того, чтобы уже летить одинычку, да? Одиночка мені не сподобалась. Нет, ну реально, было таке на примове. Вот, двойка проверил, но говорил, всех все, 2,5 пять для меня были подозрительные. На первом кругу еще говорю, что у меня 2,5 подошли. Мне нравится, что показывал проверить восьмерку. То есть восьмерка для меня больше кажется. Да, вы, Какие ваши Время. С этого. Я, например, таких выставки для себя не могу сделать. Я черный? Нет, я червоный гравец. Нет, не дон. Я червоный играть я стола, сейчас я хочу выиграть. Спасибо, Иван, игрок под номером 6, ваша минута. Что делать мне? Вот, это убил двойку за собой. Тройка. Не сказала, что я не загасы. Это игрок номер два. А, да? Если двойка красный, то тогда мы получаем другую, как бы немного черную. А -а -а -а. Шесть по эмоциям красный. 2. Красный, красный. Девяточка, а красный начинает думать. Один сливает. И двоечку. Не и да. рассказывает, и, то есть типа играет с троечкой. Троечка про ничего не говорит. Есть. Я говорю, то, что он красный. Вот. И он бы так не нервничал. Если не было личной ситуации. Что, десятка черных? И десятка ушел. И вы последний черный игрок за этим столом. И вы сейчас будете уходить. Вы понимаете это или нет? Вот, девятка и восьмерка, я обращаюсь с вам. Ну то есть, что вышли хорошо? Ениса продавила двойку. Двойка ну, красный игрок. Вы видите, что он был десять. красный. Ениса продавила с нулевого куда. Какого? Ну то есть, не знаю, то есть, ну, было ясно, что все, что он делал, это были провокации. И сейчас у нее Ениса. Один. Девять. Десять. Сима, и... я хочу сказать, что... Ребята, ну ты Ребята, послушайте. <плодисмент> Bang bang, that awful sound. Bang bang. Oh.